Владимир Сапрыкин. Монолог. Читает автор. Ускакало от меня жизни бурное лето, год опять сменил коня. Песня лета спета, осень, набирая бег, создает проблемы на душе. То дождь, то снег, вечные дилеммы. Но всегда надежда есть в лето возвратиться, на коня гнедого сесть и в галоп пуститься, оббегая стороной, что в кошмарах снится, чтобы медленной трусцой в осень прокатиться.